If you just а ви коли-небудь мріяли літати? Я познайомлю вас з людьми, які втілили в реальність власні бажання, які опанували небесний простір без літаків, без крил, без обмежень. Герої нашої розповіді займаються незвичним особливо для України видом спорту під назвою Роуджампінг, що в перекладі з англійською означає стрибки з канатом. Винайшов таку розвагу американський Ден осман, ще у 1989 році. в свое время он тренировался, и у него был маршрут, который он не мог пройти. Он все время срывался, но он лазил со страховкой, он срывался и повисал на веревке. И вот он срывался в очередной раз, в очередной раз, и он в итоге понял, что он больше срывается не потому, что он не может пройти технически сложный участок, а потому что он психологически не может преодолеть сам факт того, что он сейчас будет срываться, что у него не получится, и он сорвется. И он начал тренироваться, срываться специально, то есть прыгать на веревке. И в итоге его так это затянуло, что он начал заниматься, собственно, прыжками с веревкой. Вже набагато пізніше це екстремальне заняття з'явилося в Україні. Навіжені на погляд обивателя знайшлися серед одеситів. Хлопці та дівчата подорожують країною в пошуках найвищої точки, з якої можна було б стрибнути. Цього разу їх занесло до Криму. Ніч виснажливої їзди, важкий підйом горами. І ось ми з вами за 500 кілометрів від Одеси на горі Качі Кальйон. Сонце пече, вітер дме, а робота кипить. На скелі готують обладнання для польоту. Важливо все перевірити не один раз, адже ніхто не бажає стрибати востаннє. Що й до чого нам пояснює досвідчений альпініст Денис. Отже, перший етап монтаж кріплення для мотузки на скелі. Для кріплення віровки скелі необхідно використовувати шлямбурні крючі. Це спеціальні альпіністські крючі, які призначені для страховки. Здесь ми їх використовуємо для кріплення вірівки. Крючі забиваються в скалу, штирь анкерний, К Німу кріпиться вот эти ушки. В принципі, цей крюк має выдерживать нагрузку до п'яти тонн. У роуджампінгу, як і в будівництві, головне фундамент. Тож, коли перевірено кожен гачок і кожну зачіпку, розпочинається монтаж спеціальної мотузкової системи. Чесно кажу, штука складна, так на словах, одразу й не пояснити. Пришки звершаються в системі. Це може бути альпіністська система. Ми використовуємо спеціалізовану систему, яка найбільше підходить она более удобна для того, чтобы прыгать с веревкой. Система крепится, привязывается динамической веревкой альпинистской, которая позволяет гасить рывок. Вот эта веревка, ее длина здесь 40 метров. Заканчивается эта веревка дополнительными креплениями, которые ну, необходимы нам для своих целей, для того, чтобы закрепить веревку к базовой веревке. Базовая веревка предназначена для того, чтобы привязываться не к скале. Она натягивается между двумя утесами. И вот эта вот зеленая веревка она едет по, на роликах по той базе и фиксируется в нужный момент. То есть система довольно сложная, так на словах не, не показать не рассказать, но вы увидите, когда она будет готова. Підготовка кипить. Кожен займається власною справою. Хлопці працюють, дівчата смажаться під сонечком. Та перш ніж перейти до найцікавішого, зазначу декілька важливих моментів. По-перше, все обладнання, що використовується героями нашого сюжету, професійно сертифіковане. По-друге, вони категорично виключають використання зношених матеріалів. І по-третє, що є найголовнішим всі вони альпіністи з багаторічним досвідом, які досконало знають власну справу. у нас плохих ситуаций не случалось, потому что, я думаю, что потому что мы занимаемся этим профессионально, мы знаем, что мы делаем, как мы делаем, как это все должно быть. От, к сожалению, действительно, зачастую сюда приходят люди, которые видят со стороны, видят, что вот туда привязали веревку, сюда привязали веревку. Она нам очень много держит, все должно быть хорошо, и так не всегда случается. за Застереження, застереженнями, это власне, новички, мы сюда приехали? Давайте уже стрибать. вот в таком виде уже можно приступать к прыжку. Что я, собственно, и предлагаю сделать. Первый крок за Денисом, адже он слідкує за безпекою. За ним подтягиваются все желающие. Летали и ранку и до вечера, а перед первым стрибком каждый зізнається – Трешки моторошно. Ощущения ждем, как всегда, самых активных и положительных. Прыгнуть, Хочется, но, как всегда, страшно, потому что в этом сезоне это первый прыжок. Руки дрожат безумно, ноги дрожат не меньше. Все мы любим жить, все мы любим наших жен. Да, Солнышко? Любим наших детей. И хотим продолжения своей собственной жизни и продолжения этого удовольствия и адреналина дальше. Уже прыгал поэтому первый раз страшно второй раз уже как бы уже там с настроем другим боевым так что я думаю все будет хорошо ведь, да, сейчас уже там не знаю попробую по-другому прыгнуть как надо в общем думаю не ну, ощущение вот, вот круто в общем поэтому не знаю я настроен сейчас опять тут зависну короче Та доки публіка розважається, я намагалась дізнатись, що ж усе таки штовхає людей на такий шалений крок і чому вони не бояться. Чи може бояться? Мені здається, що це як одна з грані життя, одна з сторон життя. Те, що додає якісь красок в житті, якихось нових відтінків. Все нове привлікає і хочеться спробувати щось. Це доволі яркі впечатлення, що ти отримуєш, коли прыгаєш з скали. Тому це дуже подобається. Знав я от своих друзей об этом. Меня советовали попробовать. Я попробовал действительно очень занимательно, как, как, не знаю, как впечатление в жизни, что ли. Это очень здорово. Тоже всем советую это попробовать, как дополнительные эмоции, как адреналин. Ну, не знаю, это образ жизни, активный образ жизни. И ну, без этого уже сложно лично мне обходиться. Мне интересно это, я, поэтому я здесь. Так сложилось, Голубой мечтой было с детства прыгнуть с парашютом. Ну, с парашютом прыгнул, понравилось неплохо. Но хочется больше ощущений. Вот нашли такой вид спорта. Начали прыгать, первый прыжок мой был с тещиного моста в Одессе. Ну и дальше уже пошло в Южном Буге с моста, с прыгали напрыгали. Вот. Пока что на этом ограничился. Еще есть места, но туда еще не добрался. Это какой-то животный страх, животная тяга. Не знаю, с чем сравнить. Может, с сексом что ли. Это что-то. Оно сидит где-то внутри, просто внутри, и от него невозможно избавиться. Ты говорил, одно из многих удовольствий жизни, которые можно постичь. Не прилагая при этом много усилий. Это все реально. Не, не где-то там, вот я видел, по телевизору люди прыгают. То есть, мы сами это делаем. Хлопцы впевны и смелые, а вот их кохания очень поддерживают человеческое захопление, сваживаются на все. Выезжаем мы с ним постоянно, а, а поддерживают, да. Потому что это увлечение его и мое, нам это нравится вдвоем. Ну, мы этим интересуемся, мы с этого начинали э, одновременно. Есть такие объекты, с которых может спрыгнуть Денис, и не могу спрыгнуть я. То есть, я, в принципе, на каждый выезд езжу, но не каждый раз я прыгаю. Я могу сказать одно. Это его мнение, его решение. Ему хочется, он это делает. Я, как его жена, его поддерживаю в любом случае. Да, каждый, каждый его прыжок для меня, конечно, это... Каждый раз, каждое биение сердца страшно, но красиво. Мне нравится. В плане прыжков я не поддерживаю, мне страшно, я боюсь. Якби там не було, історія наша без найменших перебільшень про справжніх героїв героїні відважних лицарів, як на мій погляд. Аби наважитись на такий стрибок, треба переступити через власний страх, інстинкт самозбереження і навіть через стихію. Як це можливо, в голові не вкладається. Та, мабуть, така вона ціна за кілька митей, абсолютної свободи, справжнього польоту, і шаленого драйву, почуттів, які вже ні на що не проміняєш.